17 криворізьких художниць зголосилися взяти участь у виставці, 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Тут молоді авторки і знані у місті художниці. Всі вони свого часу закінчили факультет мистецтв педагогічного інституту КНУ. і багато з них зараз самі викладають мистецтво у навчальних закладах. Ірина Грачова Кудинова вирішила взяти участь у виставці, аби у картинах висловити своє ставлення до кобзаря в моїх картинах. Я, звісно, старалась передати ту красоту природи, яку він написала у своїх стихах. И еще одна из таких тем в его творчестве ⁇ это тема материнства. Поэтому вот одна из моих картин, я нарисовала такой вот образ матери с ребенком. Моим главным вдохновителем была моя дочечка, которая является таким самым главным вдохновителем. И, конечно же, поэтому цвета у меня яркие, солнечные, праздничные, весенние. В Картинах, представлених на цій виставці, розкрито чимало тем, яких торкався в своїй творчості Шевченко, батьківщина, краса природи та ставлення до жінки все це є на полотнах художниць. Можуть задатися ніяк питання, квапросам, які посетив от виставку. Посмотрите, и скажут, а Шевченко, как он проявляется? А проявляется он, в общем, достаточно хорошо, если внимательно посмотреть на эти картины. Потому что есть в них и то, о чем писал Шевченко в своих стихах, и грусть, и воспоминания, и теплые слова о той Украине, о которой он скучал, в садок Вишневой, Калахаты, это такое стихотворение уже, которое знает от мала до велика. Это и сценки вот этой сельской жизни, которую он с детства знал. С Шевченко меня связывает прежде всего какая-то внутренняя любовь да, к этой стране, к нашей прекрасной земле, поэтому хотелось отразить это. Но для меня прежде всего Украина – это цвет, и в моих работах это, в принципе, видно. Цвета я люблю очень насыщенные, экспрессивные, да, какие-то связанные с внутренними переживаниями. Для Шевченко это характерно в его произведениях. Ті, хто любить мистецтво і цінує Геній Шевченка, обов'язково знайдуть в экспозиции експозиції щось интересное для себе, переконують організатори виставки.